народ, добрый день. В общем, сегодня 32-я серия уже по Калифорнии выходит. Это не может не радовать. Утро, как всегда, без 4 минут 7. Мы двигаем в гараж и расскажу вам о случившемся. В те выходные мы ездили в Иркутск. Поехали в Иркутск, и у меня на обратном пути отлетел вот этот ветровик. Вот вы сейчас видите кадры, как его распидорасило. Я его по трассе собирал, меня чуть не сбили, блядь. Я остановился в километре, блядь, только от него, где он расхуярился. Он меня слетел, после когда встречка нас обгоняла. Мы где-то шли со скоростью 120, обходит встречка и сдувает ветровик мой, потому что окно было открыто. Вот такая вот хуевина. Будем пробовать его собирать сегодня. А еще у нас проблема с колодками. То есть мы стали ездить, они стали скрипеть. Прям так дико. То есть будем еще делать по колодкам сразу все. В общем, будет насыщенный влог, еще страховка в этом влоге, скорее всего. По времени она уже подходит. Будем мутить операции. В общем, начинаем. Поехали. Не, это растворить для клея. Я уже в тот раз поливал ее. Сейчас еще раз полил. Но самое в чем прикол, что белый скотч начинает отваливаться. Вот здесь вот он держится, блядь. Тут пизда уже, вот он уже отошел. Тут черный скотч идет. Опять смотрите, это что за... Видите, неровно. Она, блядь, сама что ли нахуй съезжает? Она вон, смотрите, реально отвалилась. Ёб твою мать. Ну, как бы, блядь, скотч дерьмо. Надо это все нахуй отрывать и делать на нормальный охуевший скотч. Покупать тремовский дорогой. Ну, блядь, зато будет держаться на века. Поэтому сейчас все стираем. Игорь, я назвал так наш ветровик, он там на заднем сиденье лежит. Вот. Ну все, сейчас попробую это все стереть. От Игоря не знаю, это, наверное, не все реальные части его. Ну, сейчас будем пробовать, наверное. Ну, не сейчас, а в смысле, я сейчас скатаю сейчас на учебу, а потом будем делать. Ну, распидорасил так нормально. Ну, короче, вот так вот получается. Ну, блядь, он будет вообще нахуй не идеален. Понятное дело. Ну, он чисто, чтобы внешне что-то хоть было, блядь. А то вообще так косячно ездить. Кстати, нихуя она не зачищается, это пизда, блядь. Ну, я прикинул, если вот все изгибы мы сможем сделать, то до сюда у нас будет вот так. Ну, она все равно вид придаст. В принципе, я думаю, стоит попробовать собрать и воткнуть. Потому что такие сейчас не купишь вообще ветровики, блядь. В этом весь косяк. Ну что, давайте качнем бензина. Как видите, машина работает. При прогреве она перестала дымить. То есть все стало нормально. Масло у нас, кстати, нигде не бежит. Я вам потом покажу, хотел чтобы вот слазить, тыкнуть. Блять, так белый цвет бьет, заебато. Прикольно. Уже успел спаять вот некоторые части. Тут тоже подсобрал такую общую штуку. Вот здесь еще надо посмотреть. Все в эфире. Под малышку. На прицел. Короче, мы приехали на учебу опять мою. У меня там пиздаки и проблемы, блядь. Ну хуй с ним. В общем, сейчас идем учить. Так, сейчас откинулись с учебы, заехал домой. Хочу сейчас сходить в магаз и посмотреть тремовский скотч. Тремовский скотч двухсторонний, заебатый самый, говорят, пиздец. Но он дорогой, но вот я хочу его глянуть. Так, в строительных магазах нет у нас скотча этого тремовского. Он есть только в автомагазинах. Так что мы, наверное, сейчас с Лехой сгоняем до моего гаража. Попробуем посмотреть колодки, что-то поменяем, может. После этого мы сгоняем там еще кого-то другу, поможем. И там будем как раз около автофирмы крутиться. Так что ждем в автофирму и купим, скорее всего, скотч там. Блять, ребята, не заснял вам, но вот смотрите. Вот там вот, блять, пробка стоит из тачек. То есть вообще пиздец, в гаражах все валят почему-то. Мы еще видели, на небе самолет летел, большой Боинг. И рядом с ним не спереди, не сзади, а именно сбоку истребитель. Как будто он его, блять, хочет, знаете, столкнуть нахуй, на посадку ведет. Вообще какая-то хуйня, блять. Ну, что-то случилось, смотрите, это... Че все, блять, валят? Все нахуй. Это бред, блядь. Пизда. Леху забрал, что он инструмент возьмет в своем гараже и поедем в мой. Будем делать тормоза. А то реально подсвистывают.
Какую? Вот эту? Вот эту. Я просто не знаю, как там устроено, может там как-то под давлением, как ее заведут. Реально, скорее всего, мне кажется, не купишь это. Эту маленькую штучку. Ну. Какой-то он все слезло. Зря так воду и пьет. Что-то может размерно висит на ней. Не, смазка была. Опять же, что до минус 20 лет за лето ты же все равно купишь себе комплект. Мы потом их вытащим. Ну, Да? смажем их. Хороший. Да, есть. А у тебя какая смазка? Как она? Не графитовая, кто она? Да, она хуже. Почему они называются? Не стоят обычно. Я подумал, что это просто, блядь, компания от колодок, нахуй, типа реклама, блядь, какая-то. Я думаю, ну нахуй. А ну-ка, Антонов, смотри. Не, это тормоз вообще не блокирует. Никак ничего не происходит. Ну ты нажался с тормоз? Вот сейчас нажал, ну и все, давай, держи. А, нет, сейчас будет заблокировался. У меня педаль накачалась, да? Вот сейчас заблокировался тормоз. Эта часть тормозит, выхода нет. Судя по ржавчине. Ну дойдет до нее. Ну дойдет когда-то. И до нее, до вот этого всего. Будет время. Может она скрипеть начинает, потому что ржавчина, сука, доходит. Ну, может, да. Это вообще нахуй это. Мега просто. Блядь, еще и крутится легко. Тебя не звонит. Блядь. Вот обосрался я нормально. Видишь? Конечно вижу, японцы, блядь, нахуй такую хуйню сделали. Чуть не наложил, блядь. Ой, блядь. Нихуя она весит реально. Dunlop 165. На 13 вообще она, блядь. Ну, по-моему, тоже какая-то маленькая, блядь. На Жигуля нахуй только если. Это не сильно. Тык. В принципе. Не так уж прям, чтобы пиздец. Ну да, не прям пиздец, но все равно. У нее какой профиль? 165, а у меня 100. Нет, 165, а профиль-то. Ай, хуй знает, посмотрите. ВДшку надо? Так идет. Нет? Ну. Сейчас понять бы. Куда открутить? А это квадратная. Квадратная, ее сами варили. Я не думаю, что японцы вот такую хуйню бы наварили. Ну хотя да, блядь. Она вообще что-то пиздец. Это пиздец. Самопальная что-то долго. Снимай теперь. Только потом мне надо домкрат новый купить опять, блядь. Сука, будет занимать место. Вопрос, какой его брать-то? Сука. Дилемма. На запаску пока так. Что ты нахуя такое колесо-то вниз убрал? Если, блядь, в усолье ехать, все равно, что он сверху пусть стоит, хуя, потом лазить буду за ним, что ли? Ну, здесь где-нибудь, что? Места мало, короче. А хули он наушники одел, а мы нет, блядь, нам сейчас будет. Да вообще пизда, сейчас будет всем. Блядь, Леша, нахуй, ты не готов был, блядь. Мы закроем уши. Я, короче, ну, когда работаю, я всегда наушники одеваю, дверь закрываю, чтобы как бы это никого внимания не привлекать. Потому что пиздец нахуй. Ну, поржем. Ну, блядь, ладно, я готов, нахуй. Смертельный номер. Бля, ёбнуться можно, нахуй. В общем, сделали колодки, поставили вот эти штуки, я вам показал, черный специально. Это антискрип, короче.
Ну, поставили, блядь, вроде не скрипит, поняли, вот эта колодка у меня скрипит, вот эти колодки, точнее, потому что я стачивал сам там, неправильно делал, и они ржавчиной покрылись в некоторых сторонах. Вся ржавчина сходит, из-за этого скрип идет. Та сторона, блядь, как будто суппорт вообще, суппорта не родные, то есть там родной суппорт, здесь нет, здесь уже мененный, поэтому колодки у нас разные, блядь, оказались, сука. В общем, тот родной мы думали не работает, там пыльник порван, блядь, надо ремкомплект заказывать. Думали, он не работает, а он рабочий, то есть он зажимает, все нормально. Ну, мы сейчас смазали механизмы там вроде, все это почистили. Ну, я не знаю, будет работать, нет. По мне так не работает, все равно не дожимает что-то, блядь, что-то не хватает. И кажется, там одна штука, она неправильно установлена. Но надо инструкцию, надо узнать, как все делается. В общем, колодки норм. Мы сняли запаску. Видите, то есть теперь красиво смотрится это все внешне. То есть это вот так машину смотришь, когда во двор подходишь еще, всегда снизу запаска уже выпирала. Крепеж самодельный для запаски, там вообще-то был оригинальный, но уже на ней стояла самоделка. И резина, само колесо вешает килограмм 10, даже возможно 12. Плюс крепление еще. Короче, мы 15 килограмм просто так взяли и скинули, блядь, вообще. Но сломали, кстати, сегодня домкрат, родной ее домкрат. Он, блядь, поднял, короче, и упал нахуй с него. Просто не работает, все. Ну ему, блядь, 27 лет, что хотите там, он уже оригинальный ниссановский был. Так что будем покупать новый домкрат, сегодня уже съездили, посмотрели домкраты. В общем, ценники около 1500 рублей. Хочу взять на пневме, ой, на гидравлике, блядь, вот. Купили скотч 3М-овский, 9 миллиметров, чтобы тоненький был, именно на вот эту штучку прям так, чик, идеально. 5 метров здесь, нам нужно где-то, ну, 4 метра, я думаю. Стоит 210 рублей, то есть цена вообще дешево это было. Ну вот домкрат единственное, будет дорого. А-то хотел, блядь, камеру заднего хода, ну, проебался, что. У нас сейчас вечер, вот, 9:30, и знаете что? Сейчас я вам покажу. Вот у меня есть такая штучка, хопа, 1700. Я купил грузоподъемность до 4 тонн. Штучку вот такую, Ася, вот такую штучку. Да, почти 2 косаря, ну охуеть. В общем, сейчас у нас такой план. Мы летим в гараж, работаем. У меня есть еще некоторые планы. Быстренько надо делать вот эту дверь, она вот так у нас открывается. Я, оказывается, не прикрутил. Дорабатываем все и на ней едем домой. Гараж у нас до 12, значит нам нужно успевать до 12 работать. В общем, блядь, что, погнали, и там всю распаковку сделал пока. Встречай, мы едем. Хочет тонко намекнуть, эта дамочка не знает, с кем затеяла игру на моменты. А ты не девочка, только моя, это компренда. Теперь она... Перед тем, как мы сейчас будем приступать, переклеивать вот это все, потому что нам завтра ехать на трассу в Усолье. Для этого у нас сейчас есть домкрат, и у нас колесо, нам его нужно приготовить. Мы его будем возить с собой только на случай, когда мы едем на трассу, то есть в Иркутск, в Усолье, еще куда-то. Мы его моем, я достаю пакет снизу, мы его в пакете кладем, надеюсь, и оно будет у нас вот лежать. Я уже продумал это, и теперь нам домкрат. Наш, как бы я вам сказал, все, он даже не поднимается, то есть его заклинило. Вот этот вот домкрат новый, охеревший вообще, конечно, он. Вешает он 5 килограмм, сразу скажу. Вот такой домкратик. Это у нас палочки будут поднимать его как-то. Сейчас разберемся. И вот сам он. Гидравлически в нем залито масло на 4 тонны. Он поднимает на 38 сантиметров в высоту. Мы померили домкратом Лехиным, поднимали. 33 сантиметра нужно, чтобы колесо мое вывесилось. А тут 38. Еще и дощечку под него подложить. И сверху дощечку нужно ложить. В общем, охеренная вещь. Поднимается, как говорят, очень легко. Сейчас прочитаю инструкцию и вам покажу. В нем, кстати, залито масло, которое работает до минус 5 температура. Но в нем меняет от трансформатора, почему-то не трансмиссиона, а от трансформатора. Заливает масло какое-то, и оно минус 30 держит. Возможно, мы тоже потом масло поменяем. Вот и все. Ну, охеревший. Тык, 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 тык. Слегка. Видите, просел. Все, и закрутили. Не надо ничего выкручивать полностью. И все. Кстати, гарантия на него по чеку 2 года. 2 года это, блядь, я считаю, заебатый срок так-то. Тем более, когда реально все так удобно. То есть, прикиньте, не надо больше никакие обверточные хуйни, потому что у нас все вот так будет скреплено, ничего не будет шататься, ну классно. Итак, в тачку уже домкрат положил. Он, короче, просто здесь так валяется. Не смог я ему место там найти, все-таки сделать. Сейчас вот водичка и моем колесо. Оп, я сам в шоке, что оно такое. Что оно черное, блядь, оказывается, было. Я его зачистил, грязи просто капец, камней, грязи. Чего только не было с него. Тут тоже я помыл. Резину, блядь, помыл. Решил, что хоть чуть-чуть ее, блядь, освежить. Ну, небо и земля, да? В общем, сейчас пакет достаю, накачиваю его до 2 атмосферных.
И все ставим. Давление у нас 2 очка. Колесо готово. Но у нас даже для него вот он пакет. Я достал его. Сейчас его помоем слегка еще тоже. И в тачке нашей программы я вот зачистил эту штуку. Вот эту тоже. Блять, знаете, это очень тяжело. Это пиздец как тяжело. Хоть ебанутый этот белый. Он, блядь, к этой хуйне прилип очень сильно. Тут, где местами прилип, тоже, блядь, хуй отдерешь. Я сейчас поставил вторую такую крепежку. Видите, тут одна есть. Второй как бы не было. Так она отличается маленько. Сейчас зачищаю. Это вся ровная у нас штучка. Сейчас ее зачищу. Тут обезжирю. И будем на новый тремовский скотч сажать. Вот. Ну вот наш хороший скотч тремовский. Ну, сейчас будем клеить. Ну вот он клевый тремовский скотч. Все наклеили. Так, сейчас идем на тачку это делать. Уф, аккуратно. Я заебался, но я все-таки выровнял эту штуку, блядь, поставил. Не знаю, конечно, насколько ее, блядь, хватит отлететь. Хоть одну сделал, но это потому что у нас отлетало, и завтра в Усолю поехали, и пизда пришла вообще, но. То, что это нужно было сделать. Это вроде держит, хотя вот тоже начинает, видите, блядь, отлетать вся сучка. Еще и разъебалась тут. Короче, блядь, по пизде она пошла. Надо с ней быть аккуратным. Смотрите, сейчас загну под капот. Радик стал, сука, ссаться. Именно по швам вот этим. Странно. Что это, блядь, еще может такое быть? Интересно, свежее, смотрите, может. Реально с Радика нахуй бежит что-то, а? А что у него может быть? Что тут, блядь, за стык? Охеренные кадры вам. Так, я сейчас не знаю, кстати, охранник выпустит нас или нет. Ну, поехали. А я видел, как людям везло, и они понимали друг друга без слов. Зацени, как вот falling in love. Про него и ее. Эта девочка бомба-клак. Охуенно, да? Как шипокляк. Можешь называть долбоёб. Жена, ведь за ней толпы мужиков, а впереди она. И дарит букеты, но она не берет. Дождь, блять, разъебешься нахуй в этом городе. Стыки у нас все так же, блять. Надо их протереть сейчас нахуй и попробовать покататься. Сейчас загрузились, едем в Усолью. Чтобы вы понимали, что машина работает. Загружаем. Сейчас будет еще больше народу. Так, купили вентилятор за 650 рублей в Усолье. Вот, а сейчас мы на даче. Когда в последний раз отбирали дверь, я забыл болты поставить. 2 болта, у меня ручка отваливалась. Сейчас за 4 рубля купил болты, просто наугад их взял. И они подходят, все ништяк. Сейчас закручиваю, и ручка ништяк. Теперь нормально. Закончили работу в Усолье и просто жесть. Опять начинает лить. Кстати, у меня тут вот видите, вот это тут течь. Этот дебил же стекло ставил на этот, на герметик. Его хуёво, надо герметиком здесь заделать еще. Пока что до замены лабаша. Но это вообще, это жесть, реально жесть. Смотрите, забор шевелится. Блять, мы вот реально успели. Мы уже в гараже, второй день как бы, и решил я вот эту штуку тоже переделать уже на тремовский скотч. Кстати, черный это хороший. Но будем переделать на 3. Ну а пока у нас там все сохнет, мы продезинфицировали, так скажем. Сейчас мы здесь нанесем черный герметик. Вот где-то вот в этом углу течет, но вот видно, что вот здесь что-то, блядь, есть. Так что сейчас будет черный герметоз. Ну посмотрим. Вот так вот сделал. Такой жирный слоек сюда запердолил. Тут тоже протянул. Ну как дырочка есть. Что здесь все вот так-то идеально. Вот здесь, конечно, еще подмазать можно. Ну вот так вот в целом заебись. Все обезжирил. Сейчас сделал по другой технологии. Видите, вот я тут отступ сделал и сделал сюда больше навал. Ну, потому что там стало опять отлазить, она маленькая. Понял свой нюанс. Сейчас попробуем установить. Все нормально. Там все вошло по механизмам. Здесь, видите, я вот отступил. Маленький такой отступ есть. Потому что она всегда у нас лазила. Я вчера, когда устанавливал, короче, получается, вот эти штуки у меня вот там одна. Сегодня отломалась, потому что я ее дергал, она отломалась.
Вот видите, он сам отступ это делает, сука. Я вчера ставил ровно, а она, видите, отступает специально, блядь. Здесь вот поднатянута она осталась. Оттянул я ветровик, смотрите. Опа. Видели, да? Вот так. Вот эта вот штука, она отходит, видите, и вот если она тут отходит, то начинаются шумы. Она вся шумит, я ее сейчас зачистил. Сейчас ее буду паять. Потому что когда на трассе едешь, вот эти первые именно ветровики у меня стояли, вот. Они шумят дико, вот зад не шумел, а эти начинают шуметь прям. Ну я спаял. Все готово, все классно. Все сейчас обезжирено, там уже тоже сторона обезжиренная. Будем только клеить. Тачка у нас что-то еще вся чумазая, блин. Капец, она потом помыться будет. Нормально. Вот тут все очистил. Единственное, еще салон накидал. Ну, потому что окно открыто. Когда чистишь, это все падает. Ну вот, ребята, еще одна полосочка наклеена. Вот так все сделали. Идем устанавливать. Ну, после сейчас, ну, как я ее установил, да? Тут все поджал, все красиво, все классно реально делается. Вот сейчас бы, по идее, выйти на трассу и посмотреть, будет ли у нас шум. Обратно эту бимочку поставил, сейчас все там сделал, все держится. Ну, эта сторона полностью готова. Та у нас как бы вот проклеена, кроме вот этой вот. Ее осталось собрать, но не в этой, видать, уже серии. Ребят, на этом серия наша подходит к концу. Также расскажу про радиатор, давайте сейчас. Вот намазал герметиком. Слегка так, как смог, достал. Это все понятно, нахуй, на один день покататься, потому что потом продают и так далее. В общем, либо новый радиатор, но это вряд ли. Потому что новый радик стоит 4000, он хуй пойми какого производства. В общем, здесь прокладки есть две. Одна прокладка стоит 1000 рублей. Оригинальная ниссановская. Ну, это я еще сам не узнавал, это мне Леха подсказал, потому что я попросил, пока в Усоле был, чтобы он мне глянул. Будем искать, может, аналоги или еще что-то. Короче, будем рыскать. Может, что-то да найдем. Ну, скорее всего, будем менять вот прокладки. Нижние и верхние, это сливать всю опять жижу нашу. Все снимать нахер здесь, короче, будет разбираться морда. Вот. Ну, а на этом, когда реально все у нас, это мы еще не сделали. Зато эти все уже проклеенные. Вот, можете поздравить, что у меня новый обдув теперь теплый. Потому что мы красим, мы еще что не делаем, и нам нужна теплопушка. А это вообще пушка-гонка, вай. Это уже реально подустало. Даже сзади можете посмотреть. Не знаю, видно, нет, сеточка. Сетку, гляньте, просто сетку. Посмотрите на новом. То есть здесь сетка вся блестит, а тут она уже вообще вся чуханская, поэтому он сдох. Ну, ему, знаете, посчитали либо 5, либо 7 лет, блядь. То есть, ну, нормально так отпахал. Это вот новенький, свеженький. Ну, в общем, всем удачи. Спасибо, что смотрели. Подписывайтесь везде, везде, везде. Чтобы ваши мечты сбывались. Это самое главное еще. И до новых встреч. Ждите следующую серию, она будет интересна, потому что уже подкинули нам идейки. Все, погнали. Пока.